процентов хорошо 6 цифр в адресате как называется почтовый индекс но сейчас 5 да. цифр 5 да о да. А чем мне дали 6 кто мне Раньше подставил 6 да убрали три одну три мы подкорректируем хорошо потому что мне такой вопрос кинули театральный камуфляж для лица грим отлично библиотечная единица Книга. Ну конечно же Брал. книга. Ну конечно, конечно, единица это, это книга. Отлично. Похвала в рифму. По... Похвала в рифму? Да. Называется... Сразу не скажу. Три буквы. Вода. Конечно же вода. Я зря подсказал, да? Надо было дать секунду подумать. Хорошо. Чем занимался Пикасо? Художник. Отлично. Кто такая Элизабет Александра Мэри Винсдор? Это случайно не Элиз... Элизабет Эрел? Нет. Нет. Еще раз повторите. Давайте еще раз повторю. Кто такая Элизабет Александра Мэри Винсдор? Ой, еще вот эту улицу в ее честь назвали. Горолева вот Горолева вот эту. Елизавета. Да, Елизавета Вторая Я, кстати, не понял, каким болтом мы к ней, но это факт. Вот в честь ее называется Центральная улица нашего города. Чего она нам хорошего сделала, не знаю. Но, ну, наверное, что-то сделала. Итак, поехали. Пернатый поставщик яичницы. Курица. А Кулица, я еще давно подумал. Ну и, и страус юг. еще. Он тоже да. неплохо поставляет. Хорошо. Папа, бабушки. Папа бабушки? Да. Э -э, папа? Нет, папа бабушки как называется? К нам. А, к вам? Да. Э -э, про дедушка. Да, про дедушка, отлично. Плохая прическа и предмет гигиены. Как можно называться? И плохая прическа, и предмет гигиены. Щетка? Нет. Нет. Пакля? Нет. Мочалка? Ну конечно же мочалка. Ну, для на голове мочалка и пакли тоже. Ну пускай. Но я не слышал пакля на голове. Но пакля мне нравится больше. Хорошо. Амбразура кассы. Окошко. Как вы то сюда так легко и просто отвечаете? Я еле выговариваю. Хорошо. Перинатальная птица. Так я снова еле выговорил это. Я боялся неправильно сказать, вы же ответ дали. Хорошо. Не сладкий эквивалент хрена. Горчица. Нет. Хрен. И? Говорят, хрен и... Ну, друг, эквивалент. Ну, горчица. Ну, вообще, редька что-то говорят. Хрен и редька. Хрен не слаще редьки. Хорошо. Как вас зовут? Ирина. Ирина. Анастасия, можно мне с Ириной сделать фотку? Пожалуйста, на аватарку. Я тебя прошу. Это Лучший.